Практически все садоводы, дачники, владельцы участков весной сталкиваются с проблемой утилизации веток, оставшихся от обрезки деревьев. Ну, иные скажут, вот проблему выдумал. Иди в любой садовый центр, и там садовых измельчителей хоть пруд пруди. Но в 90-х годах, когда я начинал заниматься садоводством, в хозяйственных магазинах даже гвоздей не было. И вот, не знаю, где-то я или подсмотрел, или сам придумал. Вот, изобрел я такой сжигатель для веток. Это из заднего колеса трактора вырезано автогеном. Вот такая чаша почти олимпийского огня. Приварены 4 ножки. И вот снизу подкладывается лист железа с тем, чтобы огонь не жег землю. И зола, потом ее очень легко собрать. Зола — это ценное удобрение. Ну, перед тем, как снимать свои видео, я всегда смотрю, что есть на эту тему в ютубе. Ну, как всегда, там все это убого, какие-то бочки, как и 20-30 лет тому назад, страшные. Открытым палом палят, матерятся при этом. Ну, огонь до небес создают, а рядом соседи там за забором с вилами дежурят, что, не дай бог, может этот огонь перекинуться. Ну вот если сравнивать вот такую огненную утилизацию и механическую, ну, во-первых, нет ни шума этого, ни щепки в разные стороны не летят, ни провода эти под ногами не путаются. Брал я как-то у товарища этот садовый измельчитель. И вот у меня сад больше 200 деревьев. Наверное, дня 2 я занимался утилизацией этих веток. А вот на этом олимпийском огне всего лишь за полдня я с этими ветками расправился. Затем вот мульча это от механической переработки. Все эти болезнетворные микробы и вредители, никуда они не деваются. Они опять перелазят по штамбу на это дерево. А здесь радикальный способ, так сказать, огненное погребение. Все уничтожается. И ценное удобрение получаем мы еще и вдобавок. Ну, еще я хочу сказать, что дачи наши, это ну, не место, где мы зарабатываем себе радикулиты и грыжи. В первую очередь это должно быть место для отдыха. И вот если этот портативный сжигатель перекатить в уголок отдыха теплым, летним, звездным вечером, посидеть с близкими, с знакомыми, с друзьями у костра, вспомнить пионерские костры, вспомнить туристские костры, песни под гитару. А если еще взять, вот у меня такой есть портативный мангальчик, вот он, взять его и поставить сюда, наполнить углями его и разместить шашлык, да под сухое вино, это вообще сказка получается. Ну, как известно, на огонь, на воду, кстати, вот у меня тут бассейн небольшой есть, и на то, как другие работают, можно смотреть бесконечно долго. Но вот с последним высказыванием я не согласен. Наша российская первая женщина-врач Надежда Суслова, она писала так: только труд дает содержание и смысл нашей жизни. Ну, вот этой мыслью я хотел закончить это свое видео, но вспомнил. Вчера мне звонил товарищ из Кавказа и спрашивал, как там орех грецкий, завязался или нет. Ну вот у меня сад, если можно так сказать, он трехэтажный. Вот смотрите, вот это грецкий орех. Высота его, наверное, метров 20. И вот увидеть, завязался там орех или нет, только в морской бинокль, что я сейчас и сделаю. Это 3-й этаж у меня сада. А на 2-м этаже у меня, вот видите, вишня здесь,
фундук, кизил. Ну, несколько особняком. Вот на беседке тут виноград, но на него не падает тень, потому что виноград он в тени не растет. И на первом этаже я буду снимать видео о защите персика от мороза. У меня растет смородина, малина. В общем, я с вами не прощаюсь, а сейчас буду снимать видео еще о защите персиков от мороза.